Привет! В этом уроке давайте займемся тем, что будем запрашивать наши идеи на страничке самих идей с бэкэнда. Так, давайте приступим. Для этого нам понадобится создать новый роут. Этот роут будет называться getIdea. Называть нужно говорящими названиями, чтобы было понятно, что эти роуты делают. По аналогии, это действительно gRPC-процедура. Однако, что важно, мы с фронта будем отправлять информацию о том, какой у нас у этой идеи ник. Исходя из него, нужно будет получить. То есть, видите, в отличие от вот этой процедуры, у нас будут некоторые входные параметры. Как входные параметры определяются в gRPC? Мы точно так же пишем gRPC.процедуры, потом мы пишем input, и в input мы должны будем передать так называемую ZOT-схему. Что такое ZOT-схема? ZOT-схема — это штука, которая нам дается благодаря библиотеке ZOT. Библиотека ZOT просто необходима всем, кто пишет на TypeScript. Она позволяет одновременно и валидировать данные, и типизировать данные. Давайте ее установим. Так, npm в бэкэнд установить ZOT. Устанавливаем. И импортируем его. The from ZOT. Все правильно. Так, и давайте посмотрим, как описывается схема input. То есть на самом деле, что я хочу? Чтобы в input приходил объект, в котором хранится ID-ник, в котором хранится строка. И это делается весьма интуитивно понятно. That-object. Только не ник, а ID-ник. Я люблю полные названия. The-string. В документации ZOD можно почитать, как вообще описывать все эти структуры, но они действительно очень весьма и весьма интуитивно понятны, и мы еще не одну структуру напишем, так что, в принципе, за этот курс вы с этим ZOD полностью разберетесь. Хорошо, мы задали сам input, а дальше очень похоже. Мы все равно точно так же вызываем query, и в него попадает input. Только это выглядит вот так. Да. И у инпута тип уже ID, а не string. Он знает, какой у него тип, благодаря тому, что мы передали сюда этот input. Хорошо. И теперь нам здесь нужно вернуть саму идею. Так, вот он нам предлагает вот такой формат. Смотрите, то есть, хорошо, мы берем идею из массива IDs, мы делаем find, то есть поиск, будет перебор по всем элементам массива IDs, они будут попадать в эту функцию, и здесь мы будем сравнивать их ник с переданным. Вот ник идеи — это наш переданный idea ник. И как только он найдет первое совпадение, он его вернет. А если он совпадение не найдет, то сюда попадет undefined. Вот мы видим, что идея — это либо вот этот вот объект, либо undefined. И дальше он нам предлагает, если идеи нет, то выкинуть ошибку. Хороший формат, так тоже можно, и мы тоже так будем делать, но пока что давайте сделаем по другой модели. И мы будем возвращать в идее или саму идею, а если ее нет, то пускай там возвращается null. И мы уже на фронте, исходя из этого, решим, что с этим делать. Пускай пока так. Потом мы посмотрим и другие варианты. Сейчас этого будет достаточно, поэтому эту ошибку я могу убрать. Хорошо, мы создали этот endpoint. Теперь пойдемте дергать его со фронта. Все очень похоже на то, что мы видим здесь. Мы даже можем это скопировать. Так, gRPC нужно импортировать. И уже у нас не getIdeas, а getIdea. И он на нас правильно ругается. Говорит то, что мы потеряли input. Давайте ему этот input добавим. И делается он интуитивно понятно. Идея-ник. Вставили идея-ник. Прекрасно, и мы видим то, что в дата приходит, она может быть undefined, потому что может быть какое-то время загрузка, да, но когда она придет, там будет идея, которая является либо объектом, либо нулом. Давайте обработаем тот вариант, когда там приходит null. Для этого всего-навсего нам нужно добавить вот это. Если в параметрах данных нету идеи, она, видите, уже буквально вот такая, то мы выводим сообщение idea not found. А если все-таки она найдена, то наш код пойдет дальше, и мы сможем здесь вывести то, что нужно. Дата,
idea. На этом этапе idea уже не может быть нулом, потому что мы здесь проверили это. Data idea.name. Здесь у нас будет уже description. Data idea description. А здесь нам нужно вывести текст. И у нас текст, как вы помните, он действительно выглядит вот так вот, но он строка. И если мы сейчас вот так вот сделаем, давайте просто для демонстрации попробуем. Data.idea.text. Мы увидим, что у нас получится. Давайте поглядим. Так, вот мы на страничке нашей идеи. И все очень хорошо, не считая вот этого текста. Да? Мы хотим, чтобы он вставился не как текст, а чтобы он вставился в таком формате, как HTML. Для этого в React есть специальный метод, и он называется dangerously set inner HTML. Почему так страшно? Потому что это действительно страшно. Потому что если мы не доверяем этим данным, туда могут быть вставлены всевозможные JavaScript даже в этот HTML. Вот, и они могут оказаться вредоносными. Но сейчас нас это полностью устраивает. Хорошо. Вот в таком формате это делается. Просто такая конструкция. Вот мы указали, что в этот div должен быть вставлен HTML из этой переменной. Смотрим, что получилось. Получилось то, что нам и надо. Вот, переходим в какую-то другую идею, например, 26-ю, и нам пришло то, что у нас в бэкэнде хранится по 26-й идее. А теперь перейдем в какую-нибудь несуществующую идею и видим то, что idea not found. Вот так мы создали наш endpoint, который может применять параметры и на бэкэнде, и вызвали его с фронта. С чем вас и поздравляю. Поехали дальше.